Так, у нас сегодня такая дверь, чем она провисла. Причем конкретно не закрывается, не сверху. Уже кто-то там ответку уже снял. Вот. И кто-то поковырялся в петлях и выломал крепление, пытаясь отрегулировать. 2 петли отлетело таким образом. Снизу остался у нас целое. В общем, пришли к общему мнению, к замене этих 2 петель, поставим нормально и дверь расклеим кверху, чтобы она не провисала.